Зазивають. Отягуйтесь. <гум> Після вас. <гум> Добрий вечір. А в нас зараз буде великий заказ. Нам так, треба, Треба 15 маленьких хот-догів. 15 маленьких? Так. Так, ну що, джентльмени, як ви розумієте, у нас 15 ходогів, нас троє кожному по 5. І у нас буде заруба, хто швидше з'їсть 5 ходогів з око. Я, щоб ти розумів, я отак три з'їдаю, наїдаюсь, але три великих. Ага. ну 5 малих я з'їм. але тут питання, хто перший з'їсть. Коротше, чекаємо гантелю, гантеля зараз з Черкас летить до наступу на відос. Ріноус там теж скважину тільки що бурив з батя, вже теж виїжджає. Ну, ми поки чекаємо. Да, тут должен быть э, Реносик. Что, будем ждать чинет? Да я не знаю, ну блин, ему ехать. Ну типа я бы доехал бы ехал, он бы за 15-20. за 20. Прикинь, это баварский. долго ехал. Да, блин, такие червя были на дороге. Сыром. Баварский, это мол. Молочный. Молочный и сыром. Вот какие твои самые любимые вообще? баварский. Вон это здесь специями. специями понятно? сыр типа там сыра внутри, Но а молочное не просто. Сыра, там я не ну, что, пишет сыр, а что его там нема. Не что пишет сыр? сыр, а? Да? На туре. Погодка, конечно, такая, что со, со сочками да? боялись, потому я думаю, если мы поедем на садки, там будет еще прохладнее. Ну, там да? еще комары будут нас да. Мы ходоги, а нас комары только. Потому я думаю, можно да. аккуратненько поначать 5, 10, 15, 15 ходогов. В принципе, когда мы с тобой вот так вот на кофе встречаемся, у тебя три улетают вот так вот. Просто за, разговором, как говорится. Так это великий, а это маленький. Потому тут, я думаю, лично на ты один хотя бы должен сам пакет молотить. Тоже, друзья, хочем у вас на этом видео попросить 10 тысяч лайков. Давайте набьем. Послание на пацане будут в И как только будет 10 тысяч лайков, мы сразу снимем нашу тренировочку. <плес> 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 ну реально, <плес> наконец-то уже. Вместе качнемся. Я Максик Иринаусик. А там уже, в принципе, что вам больше как бы захочется увидеть. Это присед, жим, тяга. Или может сделать такие маленькие соревы. Соревнования. Проходка. Ой-ой-ой. По три подхода ну, на соревах. В ну, І так, сука, локти уже болять с МРС. Ре来... Да like. Так що, ребята, 10 тысяч лайков і сразу же я приїжджаю и мы качаемся вместе. А може ми до тебе приїдемо? В тебе покачаемся? Та лучше у деда, у деда ж типа атмосфера вот эти зали, ну куда. О, так а може, якщо це, якщо ми 20 тысяч наберем, А куди ми вообще в Черкасы їдемо, я не понял. Коли? Коли буде 20 тысяч. Де? Та хуй і на этом ролике. Да хуй тут не буде. Пацаны прожимайте, ебать. И на канали подписывайтесь. Давайте добувати 400 к ёлки палки А сколько у тебя 312. Ну, хотя, хотя бы хоть 320 доберем. Ну, вообще, да, да. Ну, хотя бы 313. И на все буду вдячный. Так что, я думаю, можно потихоньку начинать, да, Максик? Да, let's get it. Баварская. Ой, блядь. Я думаю, мы тут сейчас будем хавать. Ага. Я уже думал, есть. Ну, чуть не прибил, меня. Да ладно, давану... Она бы ну попробуй. Блять. Нет, давай, Я доверяю. Я доверяю. Я доверяю. Мерседесу. Ты захавает, мэр Сесня на турі хорошо ти, технології О, мене вдавило давило ніхує. Ні, вопросав нет ладно, не віддавила би. Я думав, що ми тут і кушать уже зразу в коментарях. Напишіть цей, типа, ідеї, що ви хочете дивитися, бо хтось що каже. Хочете, вже набридла. Ну пропонуйте. Ми ж тільки за що б ви хотіли побачити, і будемо це реалізовувати. Я ж тільки за, щоб був контент різноманітний. А в мене тут має що? Що? коротше, чи корейські, чи японські, оці рамйони. Это на, следующий ролик, да? я не знаю, снимать видос, чем может стрим сделать. Я, просто тут замолв себе три приема ешь, чтобы весь день есть. Весь день живу, как Джеки Чан. О! Проснулся, сальтушечку дал, трюк какой-то исполнил, фу раменчика похавал. Все, я ж тебе говорю. Так, мы поехали. Шо, ну, я просто любитель у этих всяких рамен, мивин, лапши, Такой, швидкого приготовления. Приготовление, да, приготовления. приготовления. Я это замовил, типа, мне интересно, будет оно интересно или нет. Тоже пишите. Бля, ну мы с тобой, помнишь, зарубались в чизбургерах? Бля, ну худох. Да мы в в зарубали все очень давно с багажника. Вуо, ебать, в это... даже... субарике. Ты что, мы сейчас Я багажник. вообще тупо, блядь, там мы, мы разъели, поскольку по штук 25 их, ну это очень много мы их заказали. Давай же Да Я только здоровье, если так кушать хочу. Че? Я кажется сейчас ем съем, наверное, штук, ну, блин, много. <laughs> Реально, буду стараться. Что вот это. Да тихо! Не Сука! А, нахуй! Майонез, нахуй! Нет, це кетчуп Да? Бачки. Ты Помнишь ну, фотку? Да, не отходи, не отходи, братишка. Тримай. Ты что, я пиздил, блядь? Сыром. Сыром, я молочный. Да, так что, можно сказать, Рено, сухай не еда? Пока. Перекурим просто так и все. Не, ну может это я... комендантский скоро, мы ведут. Может это я ставим, реально. Ну что, давай. Ну давай. Чинь. Ваши ставочки в комментариях? Ну ты голодный, нахуй. Я только ел где-то в 12. Сейчас уже время, блядь, ты вечера. Ты будешь на скорость чи на качество? Я пока так буду. Ну давай. Давай. Смачного. И вам тоже. М -м -м. Да, Это тупо сухой. <laughs> у меня с сыром балдеж. О, вообще мягенький. Это ой. сыр, блядь, Ой, все. Да тут не сыр, за ты хуйню. Ну, кусок сала, но тоже, да, но зато классно. Mm -hmm. такой мужик, не мягенький, мягенький. Ну, это самый топовый. Там эти специи. Дороже, Димона Димон все куштувал. Какая-то чешаурма, где тут, да, билборд был? Да. No. Что-то новинка у какая-то. Ну, за три укуса его можно. Ну, такой классненький, легкий. Пацаны, а как вы любите больше ходок? Серая булочка или с белой? Мне здесь значит пухлую. Я сиру. Да? Я же добавлял сиру и все соусы. Первый. По, по первому улетел. Да, вообще, даже не почувствовался, да? Угу. Угу. М -м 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 -м. М -м, сука. Ребят, ты в каждом все больше и больше сосисок. Да М -м. Да, сука. Шпага. А, вот за специями лайк. Ну что, он ну что, у тебя хоть и специи, но он суховатый. У меня смотри сочность, смотри. У меня там чуть бульона есть. Нет. Чай, не да. заледает, у Чай, Ты не ринул? Да. У залетает, залидают то резина свистнуть. Он на первый типа. Ну слышате, чуваки, даже не уходи, не уходи. А ты вообще любишь вообще художек латышний? Ну шелодочкой. У меня где эти, по-моему, это хавли. Ну тут цыпка знаешь. А зараз пришла на вот такую тему. Ну не выстачай кость, агерошка, знаешь. таким ты, знаешь, меньше пачкаешься. Ну вам. Да. Вот гам гам и все. А тут вот, вот эта сука вы везде бред. Морковка да. поразлеталась. И... Ну смачно. Охуенный, да. Mm -hmm. Вот это на вот той заправке на, на красной. Бля, там такие. Mm -hmm. Там такие миксы делают сверху. Салат Цезарь или бля. блядь. Туда, сюда, нахуй. Ну там подобайся, Джоггер и Доджер. А, Доджер. Там, короче, и огерок. Кетчуп. Mm -hmm. Бля, я забыл нахуй. И что с чем? Ай, помидор. короче, нормально там пиздуете. Уже буду на зубный В принципе, если наша братва напишет в комментариях, по их мнению, какой самый вкуснейший ходок рецептик, ты можешь его приготовить. И оценить. Готовлю блюдо подписчика. Что-то такое. Они тебе пишут рецепты какие-то прикольные. Ты готовишь и пробуешь, хуйня, не хуйня. надо приготовить, блядь, нормально. Да, я заборонить бет. У меня уже два. тоже, да? Ну да. Да, ты ради Ты не ховай ты, то Чтобы на пол Да, на ну, молочный такой, честно. Вот молочный сухой, вообще, смотри, ну вот это нема, ничего такого. Не, молочный суховато, да. С сыром бомба. Еще бы даже не пробовал. У молочного, честно, даже такая и сосиска молочная. Да, ну, не болтожная. Ну, привкус такой. Да. Что-то такая просто попалась, ебать, с пленкой. Тут две сыра дики на пиццу, на сыр. а, а на деле непонятно да, что. -то. Да, пацаны, сейчас, сейчас. буквально еще пару штук уже и, скидываю скидываем бомба. Ну это, типа твой обычный перекус вечерний, перед стримчиком. Ну да. Значит, я великий беру. Бо два великих і один малий. До речі, братва, поки є можливість, хочу вам нагадати, що я граю на Аризоні в GTA San Andreas Multiplayer і з Рімлю майже кожного дня. Хто хоче, залітайте разом зі мною, інфає в описі. Гра безкоштовна, встановлюється швидко і граю я на сюрприйзі. При реєстрації будьте вот, мінікмакіашер, а на п'ятому рівні ага. хештег Бандит. І за це отримуйте бонуси. Більш подробна інформація в описі під цим відео. До зустрічі на Аризона. Тому що челенджі майже кожного. Заходит да. выгровай, я перенимай капусту. Мы все сам переграем. Прикинь, за 10 років. Да больше. Бабашки, да, пикантный, пикантный. Чувствуется специя, бавашка. Ты уже чувствую? Ну, да. нихуя. Ну так уже чувствую нормально. Подзабивает немножко. Ага. И что так думаешь, столько скушаешь примерно? Два точно. Да, хорошо. А ты? перейти под пит питанием. Ну да, три, 3... возможно. Да, ну сыром да, сыром равно мне прям нравится. Бабашки такой, типа, один съешь уже и все, уже не хочется выкушать. Да, все на пять. Ох ты, да, конечно. Ты в зале давно был? За вчера. Да, конечно, качать. А, руки, да, качал? Да. Ну, вы же больше, больше, да. Молодец. А ноги что, нормально? Ну, что чуть так набирают. Маленький, пиздец, не

Ебать, да, погоди. <laughs> ты же сам знаешь, что я, я специально ехал с дороги, Думаю, все не буду становиться, только раз остановился, попиздил и покурил, потому что в машине не курю. Mm -hmm. Так однажды курил. И все, думаю, ничего не буду, ни ходоги, ни там ни орешки, ни всякие приколы. Да, Голодный нахуй еду. Mm -hmm. Так, ну аккуратненько пятый. Максикат ну, тоже уже. Бля, ну ты, бля, вот если раньше, если бы такие ролики смотрели в 2018, бля, я бы тебя просто ел было так, понимаешь? Ты тогда вообще так не ел. Ты сейчас уже ешь наравне, ты и больше меня. Потом сейчас с тобой мне уже как-то это ебачил, я боялся, что ты меня здесь сы, сам. Это я тогда пиздец, Какие пирожок ебать. И ты такой маленький пиздец. Ты вообще ну. так особо даже не ел. Ты футбольщик тупо на свадчике и <laughs> ебать. Не, ну ты начинал с карьера баварюфера, И потом ты начал хавать уже нормально. Прям все Ты чем кушаешь? Баварский, да? Угу. Так, ну сыром остался один, Баварский два, и молочный два, ебать. Так мы сейчас все схаваем, ты ж. Четыре. 5 штука штук осталось. Ну бля, мы сейчас с тобой можем, братик. Ну, вот это аккуратненько, это главное самое. Без нашей ошибки, без перекуров. Это самая какая фатальная ошибка. Бля, я уже без обиды отвыл А На уже нема. Да? Ну. Ты будешь пить пиво? Ну. А я? Ну я не сам. Не, не буду. А я скажу нахуй. Ну не, не, ну типа. Ну, типа в жопу просто. Куда? Ну, в жопу. Ну, нахуй, типа, это жопа все, Доходоги президент. Но в не кушал, пиво не пьет. Бля, ты насчет пиво место ставит? Ну, нормально, нормально. Уже такие, понял? Не смашь, да, уже не смачился. Да, уже не вкусно. А такие, я же Один по-любому оставляем пацанам. И один джимунчик по-любому. Призовой, да? Да. А джим... ты же зисы? Да. Вот Потому... да. ты же знаешь, мало зисы. Ну, да, мы же думаем, типа, конечно. По пацанам и димончику. Пацаны, сейчас же будет. Да. Так, да. у меня уже шесть. Раз, два, три, три, дальше. Ты снимал? Я, сука, уже 8 съел, у меня раз, два, три, четыре. Я уже пятый его не доедаю. Блять, на видео все будет видно. Сука, по-любому. по Бля, мне тут было 8, сука, китки так нахуй, 4 осталось. Мать из Ты Что я по уже как будто штук 9 съел, реально, а тут только 5, 5 бумажек. Да, она видит, что все будет видно, ничего. А Да, да, было сильно, вот это один раз, когда там, когда мы ели картошку, и вот а, ты мне кошка. накинул, я тебе потом ренулся, бля, ну мы там каждый, каждый так пытались наебать друг друга, нахуй, не поэтому ты зерно выиграл. Бля. Как бы только ему не накинул, да. ты зерно выиграл. Так, ну, <свес> они уже не смачні. Сыром сыром у нас закончились. У нас осталось еще... Что, песока можно, может, обычную молочную? Может, им не специями? со специями, да, потом будет, он будет какать охуеть. <свес> а может, он мексиканец, какие-то ему нужно, <свес> а, про Промазкие травы? Не, вот этот братик вообще ровный тип. Ты помнишь, да, тут нюха была? Да, нюха, да. В 2020 году мы тут стояли на этом месте. Да, ты не знаешь, что ты только приставку подарил. Они при ее увидели, а роли даже не посмотрели. Прикинь, блядь, мне так, ну, бля, по-своему было, честно, обидно немного. Я приезжаю, мой говорит, ебать, братик, подарок. Охуенно, я приезжаю, смотрю, коробка Лойка, Ебать, думаю, ни себе. Ебать, открывай там банка, блядь. Рева нахуй. Там пустая коробка, банка Рева и наушники. Не, охуенно, спору нет, но ну, просто он так мне пиздец, блядь. Ну, Знаешь, это, блядь. Ремонт достал, блядь. Долларовый такой, на тебе 5 гривен. Бля, я в этом еду в тач, мне такие все, бля, братан, приставка, вау. Да, сука. PlayStation нахуй. Ну, блядь. Ну, зато эмоции будут. Охуенно. Я вот этот подарок, знаешь, незабываемый. Такой я хуй когда забуду. Это сильно было. Тогда молочный мы сразу оставляем. Это собачкам. Бля. Давай, это же осталось два. То есть, пойди, сейчас еще один Димон слушает, и там один сейчас мы с тобой на Уефа разбираем. Я бы такой же. Поебать. Боже, Рено услышал. Батя Кирилл. Давай, сейчас будет обидно. Нет, давай сейчас просто приедет, один съесть, типа, мы смонтируем все инвестиции. В принципе, ни мы не потеряли. Давай ролик на монтаже с того ролика его вырежет, просто тупо славит. Он же просто молчит, мне не говорит. Потом говорит, блядь, вот эта сука, на тренулась, а он дружки Не, мы с кем-то ее, кто кто на выкупаю под Мы же там не говорим, там, а, сука, ебать, нахуй, мразь, мара, сука. Не, мы подобрим, картинки тоже. движение? <свистит> <свистит> а ну когда в заходу, типа халат, уже ходуть и по уже. Если так сделаю, у меня все вылетит. <свистит> Слушай, ну это, наверное, один из тех роликов, где мы справились. Грубо говоря. Ну, ну я, блядь, поразовал и по словам. Да сколько? Один, один там, один Димончик. Все, грубо говоря, типа, что Ренос бы съел два хода, максимум три. Блин, я думал, кто пять швидше здесь. Ну, пять бы мы взяли, а, И там остается последнее, это у нас Димончик оператору. Сейчас собачкам дадим. И там. Так, у меня. Пять, у меня. Два, три, четыре, пять, шесть, семь. У меня считаем. Раз, два, три. <свяк> 4, ну что ты трогаешь? 5, 6, 7, 8. И вот 9 доедаю. Минус да. 2. Да <свяк> это пить, блядь. Потому что были в салфетку замотаны. Да <свяк> ладно, у меня тоже одна салфетка. А, я один еще мой пить. Не, я в тебе не пить. А я... <свяк> я, блять, я все на видео там буду. <свяк> отвечаю. <свяк> Тупо отвечаю. Я просто взял салфетку одну и, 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 и запаковал. А он меня послав нахуй 5 раз. А у меня 8. Да понюхай. Фу, блин, так уже... Ну я сейчас его даем по-любому, могу с комисса. Нет, тебе треба было усі брати, мега. Где-то сосиска толстая. Я б один і все, фу. Блин, ну вони дуже цей. Дуже вона. Ну, короче, це перший раз, коли, о, знаєш, коли ковбаси... Ковбаси більше нахуй ніж хліба. Кобаса, а. що, кубатура нормально залетает. тут белка. Ой, Да нихуя почти. А что там? Там, блядь, что? Да не, ну Там бумага, хвосты, блядь, копыта, да уши носят. Не, Нет, Так, и то кто то и съел, блядь. Одинаково получается. Чисто вот именно, знаешь, ролик именно... Поставили, по пизделе. Вечерние по пизделе. Ты знаешь, кто-то разговаривает, да, а мы хаваем вообще и разговариваем. Это был типа ремейк на гантели Вещаем на очень старые. Не, ну ты тогда по темам вещал. У тебя было, mm. было, там 2-3 питания, ты поднимал и обсасывал, понял? Какой это сосун ебать. Нет, ну типа. Ты, я, блядь, уже не помню, что там было, да? Бля, а, ты как-то хуйня, блядь. Бля, у бля, меня же досить да, эти видосы, надо их посмотреть будет как просто если на каком-то ролике тебе поставят дохуя лайков, скажешь, что ты просто... Они же эти все ролики, прикинь, они все скрытые. И все говорят, ебать, там, вольдорские пацанчики, вот да, Ну да. Ты просто можешь зайти, ну, за дохуя лайков просто отдельно стрим запустить и просто это все пересмотреть. Ну не все, хотя бы. Не, я хочу так Роликов 15-20. Это будет ебануто. Да, ну и кринжовое будет чуть. Там уже хоре, блядь, проветриваться. А так это будет ебануто. сколько роликов именно новая аудитория даже не видела. Ну да. И подивляться, думаю, ебать ты дега нахуй, что ты снимал раньше, блядь, вообще. Чи на ПК скажут, ебать, что ты сейчас за хуйню снимаешь? Вот раньше был контент. этот клашный не давай, борзи по лицу, ебать. Я снимаю по камеру. Что с респиратором? <Warren> бля, так 300 к там че 400 уже прелюдил. вот а так вышли ты пачку сник там скинулись. Как его? Айфреш? Максик с дома. Не чай Максик с дому в портфель листочки, фломастер, пистолеты, значок, очки. Все, пошла жара. Так, думаем, что снимать. Ага, все, я курю, ты подходишь, все пошла жара. Сценарий тупо именно импровизация была ебанутая. Да, вот это было сильно. Да, Тарантино отдыхает, блядь. давай братана покормишь? Да, да. А горчица есть? Есть. На что с горчицей горчи делать? Ну чуть делать? Острова. Оставайся сидим, мы сейчас ее вытрем. Мы его забота. Так она чистая моя. Обработка. Бля, у нас сейчас салфетки. Давай, давай. Мы же влажные еще. Детелин. Детелин. Давай сейчас полироль. Бро, иди сюда. Да не, он видел всю эту хуйню. Да не, нормально. Ты одна и моя ну. О, е. А ну, братан. Сосед, на папа. Маленький братик, извини, пожалуйста. Бро, я думал, ты поймаешь, вот охранник мы ему кидаешь, сразу Давай, иди сюда. Ладно. Паша. Блять, мне не звонять. Ты сюда набираю? Там мы на руки. Моя... Так же, ребятки, вот так. Ой, блядь, сука, блядь. Хуй, <реш> сука, багажник твой, блядь. Да иди ты нахуй. Давай мы же паузу пока. Перекурим. <laughs> По старинке. Уже можно, уже красиво. Можно, вот. уже красиво да. да, и Димончик как раз похаваем, мы вытрем. Давай, знаешь, можно вот так вот берем водку, вставляем вот так вот жбам и заливаем водку на гора. Да. Вы вот так вот. <laughs> <laughs> ну, а в ту туда заливать водку? Не, ну, я дощу. Есть <laughs> такая темка, да, <laughs> типа, чтобы напухаться, но не, не было во рту этого. Ну, чтобы, типа, перегара а не было. Понюхать жопу, ебать. Да не, ну, мне кажется, оно в равно будет с рота вонять. есть, типа, ролик, что этот... Не хочешь Экспериментик Можно лечь в ванну с пивом, типа у тебя организм напитает с пивом, и ты набухаешься. Там, Только нам надо, блядь, висеть два дня в этой ванне. Так само, да, чтобы в кальянам накурить, треба в кальяне, да, типа Спасибо, спросить. <laughs> в кальян, нахуй, тебе запрессовали и сидишь. Что, заходи. Ну, хоть как-то в ролике засветится, реально. Ну, да. Что, братва, всем ла. дякую за перегляд. Босс прибыл, так скажем. Ну чуть не вовремя. Ну чуть опоздал, ну бля, я топил. Так что следующий ролик, будет по-любому с ним. А если на нем будет 20 тысяч лайков, то это еще будет и качалочка. И в Черкасах. Не, ну. Да она тут поставит, ну с ним, по-любому. Ну это же типа зал такой родной, типа там где. окей, но влог Черкасы там все дела. это уже потом когда Не хочешь мне место показать там, типа. Ты же сказал, там набережная охуенно. Охуенно. Ну, я же тоже хочу попасть. Опа! Так что, ребяточки, лайкосик, подписочка, все приветствуется. Все, <свят> на, на, э, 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 <свят> надеюсь, вам все понравилось. Так что до скорой Жестко. встреч на роликах и стримостиках у Максика. И на звездочку. На связи, бойс.